Однажды я остался дома один. Я тогда заболел. Мама уехала на ужасно важную встречу. А мне дала задание смотреть мультики и не подходить к плите и розеткам. Но я и смотрел. И вдруг в дверь позвонили. Я подумал, это, наверное, наша соседка тетя Олеся. Она к маме часто приходит. Поставил на паузу и пошел дверь открывать. Но тут вспомнил, что мама мне говорила: всегда смотри в глазок перед тем, как открывать дверь. Так что я взял стул и потащил к двери. Залез на него, смотрю в глазок. Там стоит какой-то дяденька. Не видел его раньше. Стою тихо и смотрю на него. Мама мне говорила, с незнакомыми лучше не разговаривать. И тут он спрашивает: а мама дома? Наверное, услышал, как я стулом гремел. Я говорю: нет, уехала, а вы кто? А он отвечает: я Денис, друг мамы, в гости пришел. Открой, пожалуйста. Мама сказала, чтобы я у вас дома ее подождал. У меня тут мороженое. Мороженое я очень люблю, особенно пломбир. Но решил все-таки не открывать, а позвонить маме. Такое у нас с ней правило. А она не отвечает. Наверное, в метро. Я не знал, что делать, и уже начал открывать замок. Но вдруг я вспомнил про наше с мамой секретное слово и про другие мамины правила. Если ты дома один, а в дверь звонят, всегда смотри в глазок, кто пришел. Даже если ты думаешь, что там мама или папа. Никогда и ни за что не открывай дверь, если не знаешь человека, даже если он очень просит и строго требует. А если угрожает, тем более не открывай. И если кажется, что за дверью добрая женщина, тоже. Добрых людей бывает не отличить от злых. Если кто-то незнакомый стучит в дверь, первым делом позвони родителям. Если не можешь дозвониться и тебе кажется, что ты в опасности, звони в службу спасения по номеру 112. Если незнакомый человек говорит, что он от мамы с папой, проси его назвать секретное слово или пароль. Тот дядя пароль назвать не смог. Вместо этого он начал тарабанить в дверь и угрожать мне, если не открою. Тогда я сказал: я звоню в 112. И он сразу убежал. Когда мама вернулась, я рассказал ей эту историю. Она сказала, что у нее нет друга Дениса, и что я все сделал правильно. И купила мне мороженое за то, что я не забыл правила. Так